На испанском очень важные слова, которые надо знать, это кашель и чихание. Да, на испанском кашель это будет тос. La tos, женского рода. La tos. Тос это кашель. И глагол кашля это будет тосер. Toser. Y un обычный глагол. Yo toso, tú toses, él tose, nosotros tosemos, vosotros toséis, ellos tosen. Toser. Toser это кашлять. Теперь чихать. Чихание, прости. Чихание это будет estornudo. Да, много странновато, но так работает. Estornudo. Estornudo это самого чихания. Чихание это estornudo. И глагол чихать это будет estornudar. Тоже правильно. Yo estornudo, tú estornudas, él estornuda и так далее. И когда кто-то чихает, это будь здоровы, будь здоров, будь здорова. На испанском очень просто. Помни, мы говорим здоровье. Здоровье по-испански. Салуд. Салуд. Видишь, похоже. Легко, правда? Ничего страшного.